Дубай– это иллюстрация того, как не тратить возможности впустую. Давай посмотрим. Шейх Мухаммед, расскажите, чем вы занимаетесь? Я вожу машину. Менее полувека назад Дубай был всего лишь заброшенным поселением в Аравийской пустыне. Шейх Мухаммад, что вы здесь строите? Я строю здесь дом, в этом красивом месте, с великолепным видом. Отсюда можно увидеть весь Дубай. Вы увидите, как попозже построят новые. Как некоторые говорят, только глупец строит дом на песке. Вы знаете, богатство можно использовать по-разному. Потому что мы хотим построить школы, больницы, дороги, армию и многое другое. Мы начинаем с нуля.